Люди с буквы «Я» в имени являются лидерами не по силе, а по уму. Владельцы этого имени будут проявлять во всем инициативу и не любят рутину. Буквы «Н» приносят в характер отрицание и сомнение. «Р» – резкий звук в этом имени. Для чувствительных людей может показаться неприятным, особенно если он произносится твердо. Люди, чье имя имеет букву «Х», обладают хорошими манерами и воспитанием. В любви эти люди непостоянны и предпочитают часто менять партнеров, чтобы не потерять собственную свободу. Буква «Я» в этом имени означает чувство собственного достоинства, желание добиться уважения и любви окружения и способность их получить. Для таких личностей целью жизни становится борьба за справедливость и благополучие. Такие люди всегда имеют свое мнение и умеют его отстаивать. Обладатели этого имени достаточно трудолюбивы. Иногда эти люди боязливы к совершению поступков, которые напрямую повлияют только на их будущее. Сообразительные и проворные, они легко находят контакты с другими людьми. Их действия часто кажутся поспешными и импульсивными. Но это не так. Астрологи рекомендуют этим людям научиться бережному отношению к самим себе. Буквенное значение имени во главе с буквой «А» означает силу духа и стремление к успеху во всех сферах жизни. Звук «Н» в имени этого человека считается знаком протеста. Буква «Т» дает человеку настырность. Редко встречающийся в именах звук «У» воспринимается на слух свежо и оригинально. На них возложена особая ответственность вести себя так, чтобы не нарушить ни одного закона морали. В любви требует уважения, но часто портит отношения с партнером собственными колкими замечаниями. Человека более отзывчивого, чем обладатель имени с согласной буквы «Х», вы не встретите. Страсти к разнообразию, особенно в мелочах, может проявиться мотив его жизни. Люди с этим именем желательно еще в юности определиться, кто же они такие. В любви ищут партнера, способного на поддержку и преданность. Они всегда стремятся действовать. Дорогой друг, поставь лайк под видео и подпишись на канал. Мы зависим от твоей помощи.